Как голодная волчица воет дикая метель. То по полю вихрем мчится, то в лесу терзает ель. Запорошила снегами все дороги и мосты, и мохнатыми ногами топчет черные кусты. Содрогается округа, слышен вой со всех сторон. Вот она уже над лугом кружит облако ворон. Посреди зимы гуляет разъяренная метель. То смеется, то рыдает, не унять ее теперь.